Здравствуйте. Данные защелки идут для пылесоса Samsung. С виду они вроде бы одинаковые, но на самом деле они отличаются. Первый, они отличаются диаметром. Этот 35, вот этот 32. А второе, что на них есть фиксаторы. Вот на этом, видите, один и с противоположной стороны два. Два таких фиксатора. Это 32 диаметр. А на 35 ничего нет, он просто круглый. А с виду они вроде бы одинаковые. Будьте внимательны, чтобы не перепутать, какой вам нужен.